Привет всем! Сегодня такой Санек, привет всем! Ну, короче, Санек пришел и показывает такой уебительный камин. Его делается очень, сука, просто, блядь. Ну вот это вот так оно хуёвое работает, смотрите, блядь. Можно в своей хате поставить. Хата сгорит нахуй. Вот так вот. Теперь прокапаем внизу, чтобы было беспалевно. Не могу, сука, кварцевый блок найти. Вот так вот красиво, блядь. Вот так, вот. Не в жопу. Вот так. Вот так ставим. Вот, все. Поставили, видите? У нас так красиво выходит. Теперь ставим липкий поршни. Где липкий поршни, сука? Во, липкий поршни. Где раздатчик? Раздатчик. Ладно, подлетим чуть-чуть. Опять не поставил. Так, надо приземлиться. Блин, а где адский камень взять? Ладно, сейчас найдем. Еще так глючит, сука. О, все, нашел адский камень. Вот кварцевый блок. Теперь вот тут красиво поставим, тут. Теперь с помощью шифта заправляем раздатчик. Сюда 64. Сюда дадим 50. А сюда 50, потому что мы бомжи. С помощью шифта ставим... Блядь. С помощью шифта ставим редстон. Блядь. Даже вот с помощью шифта поставили редстон. Вот так провели по хуёвому. Берем рычаг. Да где тут рычаг? Вот, рычаг поставили. Теперь хуёвую сеточку ставим. Вот такая она тупая. Ну и все, блядь. Механизм готов. Ну и тут можно такую какую-то обгородку сделать, чтобы красиво было. Но я не хотел морать время. Всем пока. Ну пока!